Владимир, если не возражаете, мы да. ту карту. Я покажу ту карту. Заодно, я думаю, это будет интересно посмотреть их, всем присутствующим. И заодно будет сразу предложение. Сейчас пока прогревается наша печка. Слобожанский парк, Камаринский парк. У вас есть, в принципе, у вас меньше возможностей, особенно это качество дворечанского парка, но больше может вот такие создать картинки, хотя бы за отметить, где у вас кабаны на территории встречаются. Суть, собственно, в следующем. Владимирская лесничество, Владимирское лесничество и Пархомовское лесничество. Пархомовское это у нас севернее, правильно я понимаю? Да? Чем по, по, левому, по, правому берегу. И внизу Владимирское, собственно говоря, там, где вот мы все находимся. Эта картинка за 2013 год. Значит, я уже как бы идет более темным, вот если посмотреть цветом, это там, где Наташа Брусенцова отмечала регистрацию кабанов в результате обхода их охраны. Цифрами 8, 4, 6 указаны примерно количество голов, которые там регистрируются. Это не за один день, это в течение зимы, как Но я, года. в течение года ходили охраны, у каждого из них есть свой участок, опять то, о чем мы говорили с Евгением Александровичем, правильно, да? я с ним, когда он спрашивал, говорит, а как же вот в они же делают, почему не могут сделать дворечанский? Я говорю, понимаете, у Слобожанского у него охраны два с половиной десятка человек, или сколько 18, но все равно. А в Дворичанском всех вместе, если вы, В дворечанском если собрать, там десяток человек соберется и два человека. То есть это не верное число, это приблизительная прикидка от научного дела, сколько может там быть кабанов, то, что они регистрировали следы. То есть если написано 7, возможно тут и 8, возможно 12, возможно 4. Это пример. Дальше. Площадь так называемого индивидуального участка, в данном случае, про кабана, как говорится, индивидуальный участок нельзя, потому что все-таки это стадное животное, назовем это семейного участка, от, по данным различных ученых, ну, в основном, конечно, россияне этим занимались, от 400 до 1500 гектаров. Ты, я сейчас взял круг площадью примерно 1000 гектаров, среднеарифметически. 1000 гектаров. Вот он есть. Поэтому если тут два кабана, возможно, было меньше. Если семь, возможно, больше. Никто не знает. Кроме того, площадь участка, естественно, зависит не только от численности животных. Потому что размеры стад все время флуктуируют в зависимости от разного сезона, но еще зависит от кормности и наличия доступности корму. Поэтому это все будет очень сильно варьировать, это все очень утрировано. Но тем не менее, мы посмотрим. Вот, расположение каб, кабаних стад и где можно было бы этих кабанов взять. С, с одинаковой долей вероятности как внутри на территории национального парка, так и за границей на территории национального парка. То же самое и здесь. Картинка складывается. В данном случае это то, о чем вы говорили, и о чем у нас, собственно, на последнем заседании у капустника, когда мы были, о чем говорит речь, что нет никакого смысла. Почему я показываю эту картинку? Все-таки лучше один раз увидеть, чем всем раз услышать. Нет никакого смысла изымать кабана непосредственно на территории национального парка, когда с такой же долей вероятности мы его можем взять и рядом. То, о чем вы говорили, собственно говоря, почему Евгений Александрович, в принципе, он согласился с этим, он не спорил, и все есть. По поводу методов изъятия. Очень тяжело. Я, допустим, встречался с Евгением Александровичем, мы с ним беседовали, и он говорил, ну... Говорит, объясните мне, почему вы сейчас не можете провести учеты, даже просто провести учеты кабанов. Это было 15 февраля, ну, чуть-чуть позже, середина февраля. Я говорю, потому что говорю, невозможно провести. Учеты. Ну как же невозможно? Охотники говорят, что можно, они проводят. Я ему объяснял, что охотники вообще существуют, собственно говоря, доступных методов всего несколько. Один, это по следам жизнедеятельности, а именно ЗМУ, зимний маршрутный учет, либо окладом или двойным окладом, все это проводится зимой. Либо второй метод это метод прогона, собственно говоря, который делается. Прогона, естественно, доступен только охотникам. Большое количество людей. Это раз, то есть технически он невозможен при национальных парках. И второе, самое главное, с извините с точки зрения, это национальный парк. Какие могут быть прогоны? Если говорить о методах учета, которые, о которых я говорил, зимний маршрутный учет и оклад или двойной оклад, что лучше? Тут опять выбирается, извините, у нас есть там больше есть слабожанские парки, где хотя бы и бывает снеговой покров. Я уже не говорю о количестве сотрудников. Но есть дворечанский парк, который вроде бы и не сильно южнее, но там совсем другая зима получается. И снежный покров устойчивый, хотя бы после какого-то снегопада, когда люди могут вылить, это практически невозможно получается. То есть это тоже технически этот метод отпадает. Хотя, конечно, можно постараться. Но опять же, это надо в течение зимы подгадать такой период, когда это можно сделать. То есть, извините, никто не приходит к вам в середине 2016 года и не говорит, давайте нам бюджет за весь год вперед. Бюджет надо предоставить, как бы, план, сколько вы хотите потратить денег заранее. Точно так же и здесь. Нельзя прийти в феврале и сказать, давайте сегодня проведем учет. То есть надо как-то заранее. И вы, соответственно, тоже можете об этом заранее поставить партию, что нужны будут данные по численности, чтобы люди уже ориентировались. Для меня, допустим, было полной неожиданностью на последнем совещании, когда мы присутствовали о том, что вот эта вот акция проведения диагностического отстрела, это не одноразовая акция, это многоразовая, то есть это фактически многолетний мониторинг, который будет продолжаться неопределенное количество лет и самое главное неопределенное количество раз в году. То есть никто не может сказать, два раза в год нужно будет проводить такие диагностические отстрелы, один раз в год, и сколько это будет тянуться лет. Поэтому, если один раз действительно в Слобожанскому парку повезло опять. Опять Слобожанский, если один раз ему повезло, то наступит зима, извините, ноябрь, декабрь. И опять скажу, давайте нам еще данные. Уже так не повезет. и Значит, надо будет убивать, и опять станет тот же самый вопрос, а где доставать все эти данные. Метод, который предлагается. Что касается учета численности, я вижу, если честно. То есть я как предложил вариант это использования квадрокоптера, если уж очень хочется ветеринарам получить какие-то данные, но каким образом и где они найдут этот квадрокоптер, это уже как бы второе. То есть это их проблема или их вопрос. Потому что у национальных парков этого нет. Но если в течение, если по-человечески, и по в течение года все-таки, вот мы говорим сейчас не о том, не о сиюминутной ситуации, что сейчас надо, какие-то вам данные, Допустим, вам надо будет в течение года, на следующий год, через два года. Есть зима. Это, как, ну, тут есть люди, которые все-таки чуть-чуть больше. Я все-таки по кабанам никогда специальными не занимался, поэтому могу говорить только в априори очень много, и чисто теоретически. Но методы учета кабанов, доступные сотрудникам национального парка, особенно учитывая их материально-техническое состояние сейчас, это остается только или ЗМУ, или оклад окладом, двойным окладом. Все. Но это только при наличии снежного покрова. К этому надо, чтобы люди были готовы задать. И в случае, когда выпадает им подходящий случай, чтобы они могли провести такие исследования. Это что касается учета. Что касается метода изъятия, по-моему, ну, я скажу честно. Если, будет, если в моем мне сказать, я категорически не понимаю живоловушек и прочих вещей. Почему я уже озвучивал эту причину? Потому что мало того, чтобы получить разрешение на отлов животного, животного, самое главное, животное после того, как его отловят, оно должно передерживаться на какой-то территории до получения анализа. А это не день, не два и не три. Кто, во-первых, этим будет заниматься, где его будут держать, в каких условиях его будут держать. Потому что его можно отловить, выпустить, извините, а потом, оказывается, анализы покажут, что оно было больное. Опять за ним бегать, искать по бантикам. То есть этот метод, я считаю, это так. Сотрясать будет. Давайте